Друзья, я рад приветствовать участников шахматного турнира, который проходит в таких необычных условиях. Никогда не думал, что буду записывать приветствия для любительского турнира с таким энтузиазмом. Но ваш турнир особенный, потому что он проходит на Киевском Майдане. Майдан стал им для всех в мире, кто борется за свободу. Ваша решимость отстаивать честь и достоинство. Свои политические права стали примером для всех. Успех в шахматах обеспечивает грамотный сплав стратегии и тактики. Продуманная стратегия, хорошо просчитанная тактика – это важнейший компонент успеха. Девять лет назад Майдане одержали важнейшую тактическую победу, не позволив политическим махинаторам сфальсифицировать выборы и тем самым сохранили гарантию демократической преемственности власти в Украине. Но сегодня вы решаете гораздо более важную задачу. Задачу стратегическую задача связана с цивилизационным выбором. С выбором Украины вектора ее дальнейшего развития. И эта победа определит судьбу не только вашей страны, не только Европы, но и будет иметь влияние на развитие событий во всем мире. Победа в шахматной партии – это не только стратегия и тактика. Для того, чтобы притворить в самый лучший план, нужен еще характер. Настоящий бойцовский характер, который позволяет выдерживать напряжение борьбы и контролировать положение в самых сложных, порой даже безвыходных ситуациях. Я верю в железный характер Майдана. Я верю в вашу несгибаемую волю к победе. И я хочу еще раз поприветствовать участников турнира словами за вашу и нашу победу.